Сегодня утром комиссия при Приморской администрации рассматривает заявление пострадавших с целью обязательной материальной помощи. Оперативно сегодня рассматриваются и сразу же будет выделена необходимая материальная помощь. Помимо этого, здесь уже коллеги с МЧС и Департамента здравоохранения более детально расскажут про которые они проводят. что касается оказания помощи захоронения тех, которые погибли в предприятие предприятиях спецкомбинатов, сегодня оказать содействие и всяческую помощь. Еще раз хочу заявить, что всесторонняя помощь, содействие будет оказано всем пострадавшим. И я уже сказал, работа по восстановлению жилого дома будет выполняться, выполняться Хочу предоставить начальника главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям в Одесской области Бог Михаил Иванович. сообщение на службу спасения 101 поступило в 1736, 17.37 первое подразделение. Прибыли к месту взрыва с последующей долине в 17.50 подразделение работали по, повышенному уровню вызова 1 из, работала звено возобновленной службы. Задача была ликвидация пожара, который произошел в результате взрыва на площади 60 квадратных метров и препятствия распространения пожара на соседней квартире. Подразделение по задачи справились. После ликвидации пожара Действий, но то, что вчера удалось нам обнаружить, когда была направлена наша пожарная лаборатория, которая проводила там исследование возможных причин пожара, нам удалось установить, что шланг соединения газовой трубы 25 и подвод этого шланга к газовой трубе, которая вот протекает шланг и показывает, как это Поле было он не установленного заводского образца, он типа водопроводный. Поэтому на сегодняшний день, как вы знаете, казать этой квартиры погибла. Уточнить, к сожалению, все нюансы уже не у нас. окончательный уроки нужно будет сделать после проведения судебной экспертизы. Взрывы. Если взрывов, если погибло до взрыва, то в результате чего, то есть физическое или криминальное, то есть, здесь работа правоохранительных органов на сегодняшний день очень большая. Поэтому пока вот ситуация такая. Спасибо. Вчера в наше медицинское учреждение было доставлено 4 пациента с местным взрыва. Из них девочка 6 лет госпитализирована в ожоговой отделении 10-й городской клинической больницы с диагнозом ожог пламенем, головы, шеи, туловища, площадь ожога 10%, степень тяжести средняя. Девушка в контакте. Девушка в контакте в сознании. После проведенных мероприятий состояние ее динамика позитивное. Поражение хирургическим ожогом можно или степень тяжести и поражения только э, через несколько дней, когда уже будут явные экономические проявления. Еще вчера было на событии, э, 7 часов 28 минут, на э, улице Александровского, 43, в отеле Столицын. Тоже возник взрыв, там больше 40 метров квадратных, в результате чего э, получил... Ажорный 60% тела, гости хозяина квартиры на данный момент находится в городской дельской больнице No10. Достаточно сложно сказать на сегодняшний день причина этого взрыва, но там тоже работа правоохранителем на сегодняшний день.